Мы сейчас находимся в подъезде в Викином доме. И, короче, мы сейчас будем проходить мимо двери какого-то сумасшедшего маньяка. Я не шучу. Сейчас вам расскажу историю. Короче, когда я осталась в Викиной ночевке, было когда, я потом пошла домой. Это было уже 10-9 часов. Я такая спускаюсь, в кино, мама уже закрывает дверь, и какой-то дяденька приходит и такой: а тебя как зовут? Или а тебе сколько лет? Я такой молчу, и такой: а ты не хочешь? И я просто быстро нахожу звонок и валю. И Викина мама подает, я на лестнице, и Викина мама сказала, что он какой-то сумасшедший, он твоей маме говорил, типа, а почему щучки крутятся? И что, или что-то. Ну, короче, какой-то сумасшедший маньяк где-то пристает. Мы будем проходить мимо двери. Ну, вот эта дверь, это не ее, да? Мы на втором этаже. Сейчас будем стараться, что мы очень боимся. Сейчас. Не, ну. Смотрите, какие вот столики. Да, следующий этаж. Нам очень страшно, что поэтому мы шепотом разговариваем. Что? Заходи, сама. Что ты сказала? Он как будто дверь открывал ключом. Такой звук был. Серьезно? Свет везде выключил. Серьезно? Давай не разденемся. Давай. Ну, я сейчас вам все расскажу поподробнее. Ну, мы сейчас у Викиной бабушки. Ну, короче, у нас уроки практически закончились. Только с Израилем мы ушли. Оно уже закончилось. Ну да, оно уже закончилось. И мы пошли в магазин, и потом решили, типа, в подъезде остаться, ну, типа... Выходим, там ремень в подъезде. Не, стойте, стой. И это, мы, короче, ну, проходим мимо этой квартиры. Ну, я вам рассказала историю, типа, а ты не хочешь? И просто рванула. Рванула. Да, я очень быстро бежала, что у меня сердце вот так колотилось, и очень болел бок. И потом... Кстати, она после этого вызова не сломалась вот тут, вот, и она больше не работает. Она была целая. В географии, помнишь? Ну и, короче, мы проходим, да, и потом на последний этаж идем, и там воняет говном, простите выражение. Потом ремень валяется. Кастрюля, банка сигарет. Да. И кастрюля прям под коляской, не знаю. Кто так коляска приличная, как бы. Ну да. Такой... Мы проходим мимо этой квартиры, я там уже с вами говорю. Очень страшно, но я вам реально сказала, даже Викин мама считает, что он какой-то сумасшедший. Он вот буквально над нами находится вот так вот. Он же над нами, да? Он сейчас... Мы всегда слышим топот. Или вот именно оттуда какие-то стуки, топоты. Большие прям такие топоты. Я поняла. Видишь, как настал? Когда мы были, я когда была у Вики ночью, просто нам кто-то в окно стучал. Мне кажется, это он палкой по окну стучал. Мне кажется, он из окна, может он. А что он на заводе? Здесь же раньше библиотека была. Он же знает, что тут дети Настя, ты живешь. Я окно, помнишь, кто смотрел? Да, может он вышел.
Короче, давайте включим телевизор, успокоимся. Да. В общем, я вам сейчас расскажу. Мне художка через до 55 минут. Блин, жалко. Но у меня художка до 7 выходит. Ну и, короче, вот это страшно, когда над нами находится маньяк. Это ой. Помнишь, которые собачки? Да, я сделала передачу. Мне показалось, что это твоя мама. 100 рублей, помнишь, что дали? А, да. Нам дали 100. Мы, короче, нашли собаку на улице наших соседей, а далее пошли нашим соседям, они нам дали 100 рублей, мы купили слаймы. Помнишь? Ну, короче, она стояла за дверью. Ты, значит, она как-то выбежала. Кто? Когда мы позвонили этой тетеньке, и это, она... Ой, спасибо, дала нам 100 рублей. Давайте я вам конфетки дам, помните? Мы такие, не надо денежку. Она намного больше предлагала деньги. Мы такие, не надо. Но вы не тоже что попало. Но я не помню. Ой, домик стал. Ну, в общем, еще очень страшно, как бы. Ну, вот вы боитесь, я реально как маньяк находился какой-то. Там еще второй замок закроем. Давай. Там еще как бы дверь, которую как будто выбили. Вот я вам не показала, прикольно. Мне очень, честно говоря, страшно, дети тоже. Ну, вообще. Блин, Ну, пойдем реально. за зарядником. Дядя лучше. Ну, не страшно. У него не случайно ничего. Ну ладно. Ну да, кстати, я помню, по-моему, кто-то смотрел как-то. Короче, мы сейчас находимся в пьяном дяде комнате. Эти шторы закрою. Чем даже можешь здесь постучать. Саша, я тебя сажу. В общем, мы сейчас... В общем, мы сейчас успокоимся. Все будет хорошо. Ну, это очень страшно. Время, когда над нами шел маньяк. Вот это жесть. Ну, вот я после этого момента боюсь, когда он говорил тебе, а ты не хочешь? Ну вот, я даже не помню его нового лица. Вообще, что-то помню. А ты ведь не хочешь? Я не помню, болела. Тут мне рассказывала это. Да, мне так страшно, жестко. Я просто бежала, я маме рассказала, он такой, чао. Но она не сказала, хорошо, что она не сказала. Ой, смотри. Не ходи больше к ней. 4 лайка уже. Клевый стиль. Кто лайкает меня? Здесь не бот, не бот и не... Ну, я тоже лайкаю бота некоторые. Но некоторые нет. Вот, не вот. Так, еще здесь найдем. Ладно. А, где я уплыла в океан? Убить, чтобы я оказался гадким. Ты на листке писала все мои недостатки, а я люблю тебя все. Губы, глаза, ресницы, даже две страны. Такая происходит. В общем, вот вы по-любому зашли видео, чтобы поставить какой-то маньяк. Мизинцы, минус, на минус, плюс, я клянусь. А ты знаешь, что тут кто-то живет? Там кто-то стучит в окно. Все прекратилось. Я поняла, он прокрался уже.
ничего не вижу, мне очень нравится. Типа, ребята, вы зашли на этот канал, чтобы увидеть какой-то маленький.